Всем привет, с вами Павлик Рисковский. Сегодня мы будем разжигать костер. Вот это мы разжигать не будем. Мы будем разжигать мою маленькую печечку, вот, которая уже сломалась, к сожалению. Раньше она была очень красивой. Вот. Значит, спички детям, не игрушки. Значит, дома желательно не повторять. Так, значит, мы берем спички. Сейчас я поставлю. Мы берем. Что-то ничего не видно. Так, главное, что телефон не загорелся. Так. Сначала мы разожгем вот эту штуку. Так, тут, конечно, наверное, завоняется сразу все, но мы ее сразу туда бросим. Так, здесь там не видно, там все видно. Итак, я уже давно спички не зажигал. Сразу потухло. Так, там запись идет, нет? Идет запись. Что-то... Ёлки-палки, давай. Да будешь гореть или нет, я не понимаю. Что за бред? Может, сразу надо поджигать? Гори. Да ёлки-палки, давай. Сейчас как вас пламени. Ёлки-палки. Что, ветер дует? Так, мы тогда возьмем сразу две спички. Ну ё-моё. Ну не собирается гореть. Крем какой-то. Ничего не видно. Он крем. Ой. Так. Что мы какой-то ерундой занимаемся? Дурацкие спички. Давай. Гори. Пап, у меня не получается. Вот смотри. Иди сюда. Смотри. Снимается. Смотри. Хоп, она сгорает и все. Горит. Почему загорается? Это что ты тут ждешь? Луха, это же вообще пластик, да еще сырой внутри. Как ты его собираешься поджечь? Не знаю. А вдруг эта штука горит? Она горит, но ее надо разжигать хорошо. А это будем сжигать или нет? Ой, вот... Ты у мамы спрашиваешь? Не знаю. Может и будем сжигать. Ты репортер, что ли? Репортер. Ничего не видно напротив. Так, давай снимать буду. Ты попробуй разжечь-то. Тут что-то ничего не получится. Что тут разжигать? Спички дурацкие. Не горят. Давай смотри. Подожди. Смотри, берем вот эту труху. Или что это? Сухую. Так. Идем собирать. Сейчас у нас будет обучение, как разжигать костры. Ой. А ты куда пошел-то? Пап! Ты куда там? За горючим маслом? Так. Что-то... Слушай, а давай газ оттуда достанем и зажгем. Сейчас мы украдем тут немножечко. Ладно, все, заберем. Так. И теперь вот так я буду поджигать. Опасным образом. Нет, не буду. Пап, ну ты готов поджигать-то или нет? Давай. На. Держи спички. На. Так, а я пока... Да ты куда ты все это перевалил?
стоп. Я должен прям к самому... Все. Спичку, когда поджигаешь, ты должен дать ей... Так я ей даю разгореться. Видишь, она сразу Нет, затухает. держи. А почему я так ее держу, она не затухает? Ну, она сырая, во-первых. Как сырая? Ну, сейчас ничего не загорится. У меня, кстати... Это вроде где-то кора была. Да. Умеет разжигать костер с одной спички. Это показатель мастерства. Вот ты у нас мастер. Мастер, смотри в камеру. Покажи 2 пальца. Мастер. Да не этих 2 пальца. Второй... Ой. О! О! Ой. Ой. Что мне прям вообще... Чё? Я не знаю, что. Что, защипало глаз? Да. А это будет. Что-то как-то на камеру не так. Прикольно, елки-палки. Там все в лицо летит. Мне сейчас кажется, все потухнет. Да почему все время все на меня летит? Что за бред? Ой-ой-ой. А, я думал, он там горит. О, так, это я не увеличиваю. Это я прям к самому огню. Нет, не хочу к самому огню. А то вдруг у меня что-то сгорит. Фу. Так. Давай, гори. Да хватит уже в меня лететь, уже надоело. Давай быстрей. Сейчас я на паузу вообще нажму. Огонек постепенно достигает цели. Ой, надо... Я же в дым в камеру ушел. О! Фу. Что-то загорелось. Ой, слушайте, а куда эта штука-то моя делась? Что я не знаю. Так. Вот сейчас такую штуку. Блин. Из рук вылетело. Ой-ой-ой. Слушайте, а даже на камеру как-то огонь более красивый. Ой. Что это вот такое вот? Вот там давай сгорай. Доел уже. Ай-яй-яй-яй. Достаем мешочек мокрый. Что-то мне как-то... Я боюсь что-то. А вдруг он завоняет тут? Не надо. Так, что бы взять? Не, реально, что взять-то надо? О! Тоже полиэтиленовый мешок. Ой. Так, что бы взять, чтобы сгорело? Мама, а что у нас еще горит? Что можно взять, чтобы сгорело? Может, кирпич? Ах, нет, кирпич гореть не будет. Вот это вот все от воды. Вот такая вот ерунда. Тут у нас куча кирпичей лежала. Я как раз из них все время печку. Куда? Тухнет. Нет. Разгора. Может, подуть? Что-то я боюсь задуть его. Нет. Только задул. Гори, ну елки-палки. Мастер тот, кто с одной спички костер жгать, нифига.
самое, что ты костер ты самое? Я в камеру дую, в этот в телефон дую. Ну ладно, пойдем к нашему эксперту по кострам. Так, эксперт, у нас что-то все потухло. Можете ли вы нам объяснить? Очень просто. Эксперт ушел и все потухло. А можете нам помочь, чтобы все догорело? Я чуть ее намочил, такое прям привидение какое-то мокрое. Такое. Не, реально прикольно смотрится тут. На камеру просто плохо видно. А вон там зеркало есть. Ладно, не буду. Пошел отсюда. Я пошел. Слушай, ну может поможешь это разжечь-то? Ой, ну нет, тогда иди. Не пошел. Пошел в кавычках, я имел в виду. Так, вот у нас зеркало. Сейчас я увеличу. Да-да-да-да. Это так прикольно снимать на камеру. Нет, что-то вообще фигня какая-то. Фигня. Фигня. Ну, что я наркоман. Я не знаю. Почему мне не горит? Ладно, все. Всем пока. Это был гайд. Как разжигать костры от Орисковского Павла. Всем пока. И напоследок мы бросим одну, так сказать, дартинку. Смотрим. Вы чё, смотрите, как я круто бросаю. Так. Значит, вот мы на какое расстояние отошли. Так. Воу! Реально вообще. Так, теперь вот это возьмем. Так, сейчас возьмем самую плохую. Вот это самая плохая. Так. И момент истины. Главное, чтобы я попал. Я не попал. Это полный отстой. Ладно, с вами был Орисковский Павел. Все, всем пока.